полковник казахских войск Украины. Являюсь одним из соучредителей военно-патриотического клуба «Патриот». Занимаемся воспитанием молодежи, молодежи подрастающего поколения в духе патриотизма, любви к отчизне, к ее защите. Не дай Бог, конечно, чтобы это нам понадобилось. Сегодня у нас Великое Святое. До главу козацтва ми приймаємо сьогодні козаків, які будуть єднатися з нашими предками Духом, єднатися Духом. І це дійство відбувається у Святому місті, у церкві. І у козаків всяке велике діло починалося з молебня. Тож попросимо отця Віталія провести молебну. Господи. Дорогі отці Братья, пограничники, братья, казаки, э, мы сейчас все с вами находимся в Божьем храме. То есть это то место, где особое место на земле, место присутствия живого Бога. Мы с вами живые люди, поэтому общаться и верить в живого Бога, Господа нашего Иисуса Христа, вот крест, вот его распятие. Вот. Это не то чтобы наш долг, это наша жизнь. Мы этим должны дышать. Вот. Конечно же, жизнь по-разному по складывается, вот. но никогда не поздно обратиться к Богу. Никогда не поздно. Тем более, что Он наш Творец, Он создал нас. И Он податель всякого блага. Вот. Так что общаться с Богом только посредством молитвы. Креститесь, <coughs> пожалуйста, не стесняйтесь. Молебное пение, оно непродолжительное, вот, но очень содержательное мы сейчас все вместе с вами служим вот пение перед, на призывание помощи нашего Бога перед началом всякого благогодного дела. Крестимся правой рукой, два пальчика прожимаем в ладони и пальчика вот так вот делаем. Крестное знамя накладывается на лоб, затем на животик, направо и налево. Ну, с Богом. Пінія Бог вам всім на помощ ваших добрих начинання. Дякуємо вам, Святий Отче. Очі. Дорогі побратими, колись на цій землі, де ми зараз стоїмо, тут зароджувалось українське козацтво. Тут була Микитінська Січ, тут була Чортомлицька Січ, Тамахівська Січ, і всього їх було тут п'ять. І тут найкращих синів нашої. Країни нашої України приймали до лав козацтва. І ритуалу певного одного, однакового не було, але він завжди включав у себе ритуал посвятив козацтво. Треба було проскакати на коні, треба було влучно стріляти брої, треба було з'їсти борщ з перцем, випити горілки і так далі. Тому молодий чоловік, той, хто вступав в козацтво, повинен бути готовим був захищати віру, рідну землю і свій народ. Сьогодні посвято в козаки має другий трошки вид. <свято> це посвято це єднання, духовне єднання з вірою нашою, з нашими предками, з нашими побратимами. Тому розповідаю вам порядок. Значить, буде оголошуватись наказ про вступ про прийом до лав козацтва, називають прізвище, ви підходите до отця Віталія, цілуєте хрест, цілуєте прапор. І по святу козаки проводять отамани, а універсал вручає вам заступник верховного отамана, генерал Юрко Полос. Ви відповідаєте, служу Богу, козацтву України. Прийняти до лав козацтва України з зачисленням до реєстру КРКВК у Нікопольський полк козацьких військ України січовим стрільцем Грушевого Максима. До козацьких лав України. Служу Богу, козацтву України. Приняти до лав казацтва України з зачисленням до реєстру КРК ВГК Уніка Пальський пол Казацький фіз України січовим стрільцем Бумара Едуарда. Служу Богу, казахству, Украине. Принятый до лав Украины с зачисленням до реестру КРКВК у полк казацких войск Украины Рыбака Сергея. Принимается до лав казак. Свожу Богу козацтва України. Прийняти до лав козацтва України з зачисленням до реєстру КРК ВГК у лікапельський полк Козацьких військ України. Лізагубова Павла. Приймається молодий козак до козацьких військ України. Служу Богу, Козацтву, України. Прийняти до лав Козацтва, України зачисленням до реєстру КРК ВГК у нікопольський полк козацьких військ України. Митрофанова Євгена. Приймається, молодний козак до козацьких військ України. Божу Богу, козацтву України. Прийнятий до лав козацтва України зачисленням до реєстру КРКВГК у Нікопольський полк козацьких військ України січовим стрільцем гамзіна Андрія. України, казах, Служу Богу, козацтво Україні. Прийняти до лав Казацтва України зачисленням до реєстру КРК ВГК у полк козацьких військ України урядником Клімова Дмитра. і Служу Богу, в Україні. З якою метою був створений клуб? Та з такою, щоб підготувати юнаків до служби у Збройних Силах України, вирвати їх з вулиць? Бо дуже сумно, як бачиш. Молодь з пивом по вулицях ходе і виражається нецензурною мовою. Ми займаємося з молоддю для того, щоб вони були вірними патріотами своєї батьківщини. Запрошуємо всіх бажаючих займатися в військово-патріотичному клубі Патріот, який створений на базі Нікопольського металогійного техніку. все свои удачи, и так далее, и так далее. Ну, я вкратце начну с того. Значит, я был признан в ряды Советской Армии в 43-м году. В 43-м году. Вот. После чего, значит, после подготовки мы 2-3 месяца на Урале, это по Челябинскому, потом нас, значит, направили под Москву в воздушно-десантные войска. И вот в 1943 году значит, я начал свою карьеру в воздушно-десантных войск. В течение всей службы я совершил 450 прыжков. Ну какие там, всякие бывают, вот сидит товарищ, то же самое, бывали и хорошие, понимаете, бывали ну, такие, понимаете, и так, и, и такое дело, понимаете. Мы готовились, и сильно готовились. Почему? Потому что... Наши молодые патриоты, наши смена. Поздравляю вас с наступающим праздником. Он уже идет полным годом по стране, по Украине. Вот, с Днем Победы. 64 года. Это много. Или мало? А через год мы будем встречать... В 1965 году армии государство существовать не может. Вы, завтрашние армейцы, вы завтрашняя элита этой армии. Учитесь, прыгайте, будьте патриотами, чтобы на вас было приятно посмотреть и быть ваши уже дети и, так сказать, окружающие были довольны. Мне бы хотелось все-таки сказать, откуда этой войне браться? Почему немцы дошли до Сталинграда? Почему немцы добили их в Берлине? Вот. Я знаю наверняка, что вы в какой-то мере знаете ну, историю Великой Отечественной войны. Это войны для Советского Союза. А для мира это Вторая мировая война. А была же и первая, 14-17 годы. Вот. Ну, пусть то потомкам. А Вторая мировая война, она началась вовсе не 22 июня. Ровно в 4 утра Киев бомбили, нам объявили, что началась война. Она началась далеко раньше, 1 сентября 1939 года нападением гитлера на польшу вот. но главной целью гитлера германии было это уничтожить советский союз вот главное черта он подписал разработал и разработал немецкий штаб а он подписал план барбаросса план нападения на советскую россию это все очень интересно и вам, как многие из вас могут стать последующими и э, кадровыми военными, а может быть кто-то вот на том и закончит, ну что, и то, и, то, и другое, это все хорошо. Вот. Значит, Гитлер, прежде чем напасть на Советский Союз 22 июня, сначала захватил всю Европу. Францию он захватил без единого выстрела. Франция убила весь свой военный бюджет на создание линии обороны. А Гитлер просто-напросто обошел со стороны Бельгии, Голландии, Люксембурга, вот, Бенелюкса, и взял, вот и все. А потом французы мучительно под руководством своего национального героя Шарля де Голля боролись и конечно же они были на стороне Советского Союза. Далее, далее он захватил Чехословакию. Вы карту немножечко помните. Так? Это длинная страна и очень узкая. Для захвата Чехословакии Гитлеру потребовалось всего на всю неделю. Ровно столько, сколько э, гусеничная техника э, успеет э, пройти. Вот, за неделю и все было оккупировано. Вот. Румыния, другие страны. Значит, фактически вся Европа была захвачена немцами. И, значит, вся техника, вся Европа, вся индустрия работала на Гитлера. Носил при себе два револьвера и яд. Попал он в советские руки в безознательном положении или мертвым, еще неизвестно. А наши газеты пишут. На самом деле, все обстояло значительно проще, нежели это пытались объяснить, в ралли из ведомства Геббельса. Фон Паулюс и не думал кончать самоубийством. Узнав о том, что его командный пункт окружен, он послал своего адъютанта для переговоров о капитуляции. В 3 часа 20 минут наши послы спустились в подвал. Подвал у Нермага. Я 14 лет живу в Болграде, и Болград знаю прекрасно. Вот. Так дело. этого не будет. Все общее, оно ничье. Но когда я знаю, что это моя земля, я на ней живу, я за нее отвечаю. Ну, вот, делается на базе металлического техникума. Мы очень благодарны директору техникума, с помощью которого мы здесь сделали музей современного казачества, и этот музей на сегодняшний день стоит уже на считаете, знаний своего как бы, государства в качестве защиты его не от вообще загали от чего-то, а от развала изнутри. И вот наша организация и пытается на сегодняшний день собрать внутри вот те лучшие качества, которые были в казачестве, в офицерстве и вообще нашей армии. Какая мне была бы украинская армия, либо даже все мы с вами вышли из той советской армии. Он сказал то, что думал. Спасибо. Да. А вот Встречайте! Гости Днепропетровска! Шчыри украинцы! Спрашни козаки! Гурт Координационной Рады Козацтва Никопольского Краю! Славным краем на березе Днепра